Фукуок – остров на юге Вьетнама с чистейшей водой, белоснежными пляжами и сказочной природой. На моем канале есть плейлист «Вьетнам». Там вы найдете видео о всех самых интересных местах Фукуока, куда поехать и что посмотреть, а также видео со всех самых лучших и красивых пляжей. А сегодня мы покажем вам еще один шикарный пляж Фукуока, и это Кхем. Добирались сюда из Дуандонга мы на такси, и слышите, какой шум? Это ветер. Мы приехали и попали вот в такую пальмовую рощу. Здесь люди стелят подстилочки и отдыхают. Всем доброе утро. Мы приехали на один из лучших пляжей Фукуока, пляж Кхем. Здесь никогда нет ветра, всегда штиль, бирюзовая водичка и идеальная погода. Но не сегодня. Сегодня красный флаг, море штормит. Ветер порывами страшными такими. И я не знаю, будем ли мы вообще купаться. В 2018 году этот пляж вошел в 50 самых красивых пляжей планеты. Белоснежный песок, чистое бирюзовое море, пальмы, настоящий пляж Баунти. Такой ветер, что невозможно нормально подстилку расстелить. Раньше большая часть этого пляжа была закрыта для посетителей, потому что она принадлежала отелю Marriott, и они не пускали никого бесплатно. На территорию пляжа и отеля можно было зайти за 500 тысяч дон. Потом пришел ковид, и после ковида пляжи открыли для всех. Мы сегодня здесь весь день, поэтому мы постараемся снять вам хороший обзор этого пляжа. Здесь есть такое большое заведение, где можно пообедать. Мы зашли в ресторанчик, сейчас покажем вам цены. Так, открыв меню, вижу, что ресторан далеко не бюджетный, цены высокие, и, наверное, вообще это самое дорогое место, которое я видела за прошлую неделю на Фукуоке. Пойдем мы дальше, кушать здесь не хочу, но вам оставлю так для ознакомления. Это ресторан, когда вот вы сразу зашли через пальмовую рощу на пляж, и он сразу слева. Народ ходит по берегу, никто в океан не идет. Ветер этот сегодня вообще не собирается, смотрю, стихать. Вот здесь цены поадекватнее, чем в первом заведении. Нужно просто уйти дальше по пляжу. А что такое steamed rice? Жареный рис. Здесь даже Тая может себе что-то выбрать, кстати. Покажу вам сейчас название этого заведения. Вы уже поняли, что чем дальше по пляжу уходишь, тем дешевле. Вот оно. Этот ветер сегодня не закончится, поэтому мы сейчас идем плавать так, но недалеко, потому что здесь бывают отбойные течения. Мы любители тишины и спокойствия, поэтому мы решили уйти куда-нибудь в самый конец пляжа. Здесь качельки, кстати, есть вот такие.
тоже ветер продолжает дуть порывами такими сильными. И мы ушли в дальнюю-дальнюю часть пляжа, здесь посвободней. Водичка обалденно теплая, и волна немножко утихла. Вот такие качели здесь на Кхеме, а цвет украинский, жовто-блакитный. Если уйти в конец пляжа, то здесь очень даже прилично. Есть теневые зоны, пальмы, можно полотенце кинуть под них и лежать, и людей немного. Да, и мне здесь тоже нравится больше, чем в начале пляжа, возле баров. Просто когда вы приезжаете сюда, на этот пляж, все ж как, вышли на пляж, упали на первом попавшемся месте и дальше не идут. А зря. Нужно, если вы стоите лицом к морю, уходить налево. А еще здесь очень хорошо, что здесь мелководье, чтобы до этого были, нужно идти очень далеко. Для маленьких деток, да, для семей хорошее место для отдыха. Remember when you said it doesn't get better than this? Only a fool would've let you go. You got into my head. Am I about to lose myself? When will all of this fade away? Cause I see colors for the first time. I'm starting to realize nothing's ever black. Сейчас 4 часа, когда мы утром приехали, такого количества людей даже близко здесь не было. Если вы приехали на Кхем не на байке, не переживайте, отсюда очень легко уехать. Когда вы только начинаете идти по вот этой вот пальмовой рощице, к вам уже бегут таксисты и спрашивают, куда вам надо. Торговаться можно, и очень недорого все. Возвращаемся с пляжа на такси. Такси здесь, в принципе, недорого стоит. В наш Дондонг за 200 тысяч донгов спокойно можно доехать с Кхема или с порта, когда вы вот на канатной дороге будете. Ну, 200-250, кто как. Ну и торговаться можно, конечно же. Покажу вам немного местного колорита этих улиц. Здесь бывает грязненько, но все привыкли. Очень много местных забегаловок вьетнамской кухни. Тая сегодня категорически идет в отказ. Не хочет она идти во вьетнамскую кухню ужинать, поэтому сейчас заведем ее куда-то в пиццерию и отправимся дальше в одно очень интересное место. Вот мы уже в Дондонге, кстати. Я ужинаю в европейском ресторане, а мама на азиатском рынке. Посмотрела я на Тайну ароматную пиццу, не удержалась и заказала себе пиццу с морепродуктами. Перекусим вместе. Уличная еда. Я люблю ее больше, чем рестораны. Здесь можно выбрать любую рыбку, и тебе ее приготовят прямо здесь на огне. Вечер наступил, и с 18:00 открывается рынок уличной еды. Это то место, где вы должны побывать обязательно. Здесь шумно. Сюда ходит, кстати, зеленый бесплатный автобус. Здесь можно купить все, что угодно, не только еду. Помимо фруктов и еды, здесь есть также различные магазины, как жемчуг и одежда. Здесь огромные эти аквариумы с разными рыбами, крабами, лобстерами. Можно выбрать и при вас приготовят.
Запомните это место. Яркая желтая вывеска барбекю. Я еще не знаю, что сейчас куплю здесь у этой русскоговорящей женщины креветки готовые. Мне их подогреют на гриле. Ночью у меня поднимется температура 40. Начнется рвота неконтролируемая. Я потеряю сознание, и мой ребенок побежит звать на помощь. Затем я окажусь в реанимации. 150 тысяч донгов, и я сейчас не хочу, но возьму с собой. Кальмары тоже вот на гриле. А вот мне накладывают ужин, от которого меня потом чудом спасут вьетнамские врачи. Сосиски, что-то похожее на чипсы. Мы еще после пляжа сегодня даже домой не заезжали. Тая поужинала в итальянской пиццерии, и сейчас приехали сюда. Рынок открывается с 6 часов вечера до 10 он работает. Днем здесь вообще все мертвое, никого нет. А сейчас жизнь кипит. Hải sản trên tươi sống đi em, chị giải chai ơi, rơm chiên biển xào rồi. Каштаны жареные. Тут очень большое количество разных экзотических фруктов. Да, и здесь дешевле, чем если покупать просто на улице или в магазине. Сначала меня привезли в одну больницу, в которой не смогли мне помочь, так как эта инфекция заканчивается летальным исходом, и меня нужно срочно перевозить в международный госпиталь. Да, я сняла совсем немного, потому что всем было не до этого. Я то теряла сознание, то приходила в себя. Банки лекарств сменялись, и мне поставили капельницы в обе руки. Все эти долгие часы Тая сидела в коридоре и, конечно же, ничего не ела, но спасибо докторам, что они ей водичку приносили. Когда я пришла в себя, с врачами мы общались с помощью переводчика. Он сказал, что если бы меня привезли на несколько часов позже, то они бы уже не смогли мне помочь. Не повторяйте моих ошибок, не берите ничего готового на таких рынках уличной еды. Только вот выбирайте что-то свежее, и пусть при вас приготовят, тогда это будет безопасно. Ту бессовестную тетку я вам показала. Я уверена, что она прекрасно знала, что продает порченную продукцию, но ее это не волнует, ей нужны деньги. Вот так вот, $277 удовольствие. А с картой проценты какие-то тут насчитали, вон уже 7200, это уже $300. Жить буду, слава богу. Меня выпустили, возвращаемся мы потихоньку в отель.